всем здорово, ребят! Сегодня я вам хочу показать один механизм. Я, в принципе, видел такие механизмы, но вот этот я вроде придумал сам. Ну, не знаю, понравится вам он или нет. Ну, мне нравятся такие камины. Ну, такая печка-камин. Нажимаем на эту кнопочку, загорается, куда-нибудь уходим, там ля-ля-ля, тра-ля-ля. Нажимаем на эту кнопочку, и у нас потухает огонь. Все, в принципе, просто. Вы можете видеть. И как это устроено, вот покажу на карте, которую я скину на... В принципе, вы все, мне кажется, понимаете и так. Сейчас вскрою, так сказать, механизм. Там поршни. Здесь эти, когда сюда редстоун сигнал подается, эти факелы вырубаются. Получается, поршни забирают этот блок на несколько секунд и возвращают. Все очень, как мне кажется, просто. На них даже куриц можно жарить. На нем, точнее. Вот, подводится это все вот этой штуки. А это обычные раздатчики, которым тоже подводится редстоун, только от другой кнопки, чтобы зажечь. Все просто. Ну, кто-то делал это с одной кнопкой я не знаю, как сделать. Я не такой крутой механизатор, я не знаю, как это сказать. Такой еще любитель, можно сказать. Там профи совсем. Ну ладно, спасибо, что смотрели. Всем пока.